Привет, ребята, меня зовут я, Мухаммад 5К. Я буду снимать видео. Вот это новое обновление Майнкрафт. И вот этот какой-то заряд ветра, он может подпрыгнуть 30 блоков. Я вас хочу сказать, это вообще, я не ошибаюсь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 9, 10. Вот здесь там 30 блоков. Это я допрыгну? Тогда вы должны ставьте лайки и подписывайтесь. Я должен. Смотри. Ну, как это возможно? Ну, как такое? Ну, как это вообще? Возможно допрыгнуть такого высокого блока? Ну, как? Это невозможно. А что будет? 31 блоков. Нет, больше, 35. Ну нет, это как-то вообще возможно. Раз, два, три, четыре, 5. 35 уже. Но уже 35 блоков. Да ладно. Вы чё? Вы чё? Издеваетесь, что ли? Смотрите, как его там допрыгнуть? Очень просто. Возьмите эту такую снежинку, такую заряд ветра. Вот, смотри. Заряд ветра там написано внизу. Так, все. Вот, когда надо прыжок и какой-то вот этот и вот этот одновременно. И потом не получается у меня что-то. Вот так, да. И вот, когда вы одновременно вот здесь нажимали, теперь вот это только нажмите, и все. Это вы уже можете допрыгнуть. Ну да. Это самый хороший способ. Я как Человек-паук, смотри. Я просто... Ну реально, вообще. Нет, ну реально. Смотрите. Да как? Как это... Вот так вот надо делать, как я. Делайте, как я. Поняли? Уже все поняли. Тогда... Пиу! Поняли уже все. Все. Это вам понравилось видео. Ставьте лайки, подпишитесь. Чтобы мне было приятно. У меня уже 82 подписчиков. А еще, знаете, секрет у меня большой. Я вас не покажу лицо. Мое лицо. Вы же не знаете мое лицо, как выглядит. Вы же не знаете, это будет большой секрет. Я вас не хочу раскрывать. Это мой большой секрет. Это самое главное. Поняли? Я хочу не скрываться. Я не хочу показать свое лицо. Потому что, когда я показываю лицо, тогда все, у меня больше нет секретов. Только вот этот секрет есть. Поняли уже? Я больше не хочу не показать свое лицо. Раша показал себя. Ну, я уже взял его секрет. Поставил секрет. Уже лицо я его не покажу. Потому что, вы знаете, это мой большой секрет. Так что, поняли. Все, с вами я, Мухаммад 35К. И всем пока. Делайте добро, не делайте зла. И всем пока. Пока.